Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Стрелец. Таро прогноз на декаду, на 10 дней. Что спешит в вашу жизнь? Каковы события будущего с 10 по 20 июня? Давайте узнаем. И, конечно, останемся реалистами. Вполне вероятно, в наше такое переменчивое время нам довелось с вами проживать в эпоху перемен. То, что мы вчера отрицали или думали, да нет, этого не может быть никогда. Или не придавали чему-то значения. Вот где-то вторая половина июня нас может с этим столкнуть или поставить перед каким-то фактом, и мы понимаем, а случайно ли вообще это было? Скорее всего, все имеет свою закономерность. Ну, давайте мы узнаем, в каких сферах жизни будет ли у вас какой-то прогресс или наоборот чем-то придется заниматься, и мы не можем это исключить из нашей жизни. И мы достанем 4 карты на колоде Ленорман. Красивая колода, которую прорисовал Чиро Маркетти. А я же вас хочу пригласить на свой сайт. Есть у меня разного рода статьи, есть и статьи по психологии, есть также астрологический прогноз до конца 2025 года, на июнь есть, именно по западной астрологии, а также какие энергии, согласно восточному, китайскому календарю, на нас воздействуют. Вот и такие статьи есть. Переходите, читайте, никогда не знаешь, что пригодится или откуда придет подсказка. А мы идем вперед, события будущего. Так что же там спешит в вашу жизнь или на ваш порог? Какими сферами жизни придется заниматься, чему отдавать предпочтение, с чем это вообще может быть связано? Какие энергии преобладают? И на колоде Таро у нас сегодня колесо года, если мы говорим, это случайность, да, колесо событий имеется в виду. И то, что из прошлого к нам, может быть, или возвращается, или мы в чем-то не поставили, не расставили все по местам, да, это имеет значение. Или какой-то наш опыт оберегает нас, если мы оставили его как ситуацию. Значит, больше вероятности, какие-то мы с вами грабли не найдем в будущем. Увы, мы все, конечно, склонны быть умными задним умом, именно когда понимаем, что ну да, мы же уже с этим сталкивались, поэтому мы уже вроде как стреляны воробей. И вот есть такая фраза. Ну давайте, неожиданность. Первая наша карта. Так что же там прояснится? Что же там за неслучайные случайности? А может быть и правда какая-то открывается для вас? Или ваш внутренний инсайт, решение, которое вы будете принимать? Ваша фортуна, ваша удача. Что вам помогает, в чем ваша сила. И по основным сферам жизни мы достанем 3 карты. Это дела, работа, бизнес, учеба, документы, у кого-то переезд может быть, или согласование важное, и энергия денег, финансы, любовь и личная жизнь. Что ж там спешит? Но это и вы сами куда-то тоже спешите. Или к вам может какой-то человек буквально приезжать в гости. Почему нет? Карта всадник. И она соответствует у нас червам. С одной стороны, 9 червей. И это какие-то перемены. По этой карте любовная история. История личной жизни. И неважно, может быть, если вы человек семейный или вы в паре, какие-то радостные новости. Но есть эти новости, их как будто нужно переложить, вот эту остроту момента на себя самого, успеть где-то и расслабиться, и вдохновиться чем-то, безусловно. Добрые энергии спешат в вашу жизнь. Вот в эти 10 дней. Но, может быть, и решить какие-то вопросы, которые, с одной стороны, вроде как и чувства, а с другой стороны, есть какая-то конкретика. Но это возможности. Может быть, кто-то из вас засобирается в путешествие. Или то, что вы прежде говорили, а нет, это мне не нужно, это мне не интересно, а здесь какая-то тема для вас может быть захватывающей, или поехать в то место, где вы ни разу не были, или наоборот, в какое-то место вашей силы. Здесь все-таки переезды, перемещения тоже могут быть. А у кого-то банально, опять же, связаны как-то с вашей личной историей, но есть вопросы по документам, когда между чиновниками, организациями, учреждениями где-то вам придется тоже перемещаться для того, чтобы решить свой вопрос. И он лично ваш, он лично вам интересен или важен зачем-то. Но, повторюсь, добрые энергии спешат в вашу жизнь. Но не все, наверное, вот так вот гладко или какое-то широкое поле для нашего продвижения.
Ну и карта говорит о том, что совсем не обязательно, что это непреодолимо. Задумайтесь об этом, если что-то вас как ставит в тупик. Гора – это всегда препятствие. С одной стороны, может быть, и не надо бежать впереди паровоза или пытаться вот так с места в карьер преодолеть вот эту гору. Ведь иногда нам жизнь дает подсказки, словно освобождая нас от чего-то или закрывая какой-то путь. А мы часто усердствуем и думаем, что нет, вот я сейчас и еще приложу сил, и точно вот тогда реваншем, каким-то штурмом я преодолею эти высоты. Тут надо что-то обдумать сначала, перед тем, как рваться куда-то, мои дорогие стрельцы. А так ли уж это вам нужно? А имеет ли это прогресс? И поверьте, то, что по праву принадлежит вам, не заберет никто. Потому что по этой карте преграда, да, или гора, мы говорим, вполне вероятно, та ситуация, которую мы должны рассмотреть альтернативно, да, вот все те где-то внутренние рассуждения ваши. Тут самое главное быть честным самим собой. Потому что какая-то ситуация, тут соответствие идет у нас трефом, словно по судьбе. И оттолкнуться от того, что имеет отклик. Будь то это взаимоотношения, работа, к примеру, личная жизнь, должен быть взаимный энергообмен. И если вы откликаетесь на что-то, значит, ваш адрес тоже какой-то отклик предполагается. Но если вы видите, опять же, что это все время какая-то стена, то, может быть, и не следует стучать в эту стену в надежде, что там откроется дверь. Вот что-то вам нужно для себя именно внутри вас самих. Почему нужна честность? Тут важно не замечтаться, иначе мы можем потратить очень много сил, а в итоге это, ну, как в пустоту. И наоборот, правильно вот это вот потраченные силы или правильно потраченные эмоции, энергии вам как раз и дают возможность найти какой-то, может быть, и обходной вариант тоже. Давайте откроем следующую карту. Что спешить? Карта Солнца. И пусть это у нас колода Ленорман. Я всегда трактую, что в колодах есть две карты выбора правильного направления. Но пусть в колоде Ленорман нет вот именно второй карты, это звезды. Но первая карта – это Солнце. Это тот наш путь или то направление, или те вопросы, которыми мы будем заниматься последующие 6-8 месяцев. Что для вас действительно правильно, что для вас надежно, мои дорогие, что сердце, душа ваша просит продолжения. Но и с другой стороны какой-то отклик. И здесь у каждого по-своему новое качество жизни. И значит, свои возможности, свои силы, это точно нужно потратить в какую-то правильную сторону. С одной стороны, это есть то, чем вам хочется заниматься. Это то, что вас вдохновляет, то, что вас радует. И в этом подсказка. Но есть еще и какая-то реальность, да, которую мы не можем обойти. Точнее, обойти-то, может быть, и есть какой-то такой узкий фарватер, когда мы пройдем, да, по этой тропинке, по тропинке судьбы. И, может быть, и вам придется где-то быть дипломатом, принимать Соломоново решение. Или с чем-то разобраться. Но тогда нужно понимать, что это действительно путь к Солнцу. И, скорее всего, в обход этой горы тогда придется путь прокладывать вам самим. Вот помните об этом, задавайте себе вопросы. Будет ли для меня это иметь значение лет на 5, через 5, а через 2, а через год, а через полгода? Часто, когда мы от противного задаем себе вопросы, для нас больше реальности. Или когда мы начинаем с вопроса «А чего я не хочу?». Мы ведь чаще начинаем с противоположного «А чего я хочу?». А здесь нет. Вот тут нужно как-то подойти так по-мудрому. Ну, где-то и дипломатом быть по отношению к самому себе. Я такое вполне могу предположить. Вам, мои дорогие стрельцы, придется себя словно уговорить на какую-то новую реальность. Потому что есть то, что должно быть продолжено. И словно высшие силы перед вами вот именно эту палитру событий и раскрывают. Может быть, вот это... Карта гора вам символизирует о том еще, что если ты сейчас словно уперся в эту стену, подожди, не торопись. Может быть, ты и не видишь какую-то, ну, ситуацию полностью. Дождись определенного момента. Это не значит, что мы бездействуем. Нет, мы перекладываем
свою активность просто в иное русло. Но вот какой-то вопрос, если он упирается, значит, иногда и события, когда мы за ними наблюдаем, а они продолжают развиваться, то они тоже проходят какую-то, ну, как путь своего вот этого развития, и шаг за шагом мы видим уже больше каких-то деталей, особенностей. И к нам-то приходит больше понимания, вообще это нам нужно или нет. Давайте откроем 4-ю карту. Что спешит вашу жизнь? Ну, пожалуй, все то, что я говорила по гора. Потому что карте гора, точнее, извините. Карта бубны, с одной стороны, да, 10 бубен. И мы говорим даже по Таро, 10 это как вершина, ну или как по номинации это какой-то вывод, итог. И карта сбора урожая. С одной стороны, уже выводы какие-то вы делаете, результаты вы получаете, у кого-то получение денег конкретно. Может быть, это где-то будет еще связано и с вашей работой или направлением деятельности. Что вы будете продолжать? Запросто такое могу предположить, потому что тут помимо личной жизни здесь есть еще какие-то вопросы, которые касаются либо обучения, либо согласования, либо вашей трудовой деятельности, в каком контексте вы готовы это продолжать. И знаете, будет очень важно не настаивать на своем. Быть великим дипломатом как и по отношению к самому себе, так и к окружающим. Потому что пусть нам серп тут показан, да, не коса, хотя чаще карта называется именно коса, но серп, он острый, и мы можем пораниться. Мы можем пораниться, если мы будем на чем-то настаивать, или словно вот этой косой будем пытаться куда-то стремиться, словно снести эту гору, а ничего не получится. В итоге потеряем время, силы, энергию, а кто знает, может быть и деньги. Во что вы будете вкладываться? Здесь вложение в самого себя, я бы сказала, как курсы, обучение чему-то новому. Или если есть уже какая-то тема, которую вам хочется развивать, но именно вам, мои дорогие. Здесь от вашей личной харизмы будет зависеть какое-то дело. Знаете, как составить план А, план Б, план С, попробовать что-то через опыт, вполне вероятно, но такими аккуратными действиями, чтобы себе не навредить. Попробовали и видите, годится этот путь или годится этот обход или нет. Если нет, тут же переключиться на другое. Не тратить вот куда-то время понапрасну, не тратить свои силы, не тратить энергию и средства, потому что есть что-то более важное у вас именно в эти 10 дней. Неожиданности. А ведь и правда, посмотрите, 2 карты, которые говорят о перемещениях. Может быть, вам совершенно будет необходимо вот так быстро собраться, подпоясаться и налегке куда-то помчаться буквально в какую-то инстанцию, учреждение. И нельзя это оставить на потом. Почему вот будет очень важно, опять же, возвращаясь к этой карте горе. И все то, что я сказала. Мы можем пытаться, словно пробить эту стену, думаем, что нет, дай-ка я еще раз попробую тем же заходом, тем же методом, а нам говорят: оставь. Оставь прошлое в прошлом и встречай все новое, что на твоем пути. И, может быть, вместо того, чтобы рассматривать один вариант, нужно рассмотреть 3 альтернативных, действовать как-то иначе, через других людей, через другой кабинет. Но или поехать, да, мы говорим, не теряя времени, ведь это карта скорости. Сегодня возможность есть, а завтра ее не будет. Об этом тоже говорит карта. И не действуя, опять же, старыми методами. Об этом в первую очередь свидетельствует карта. И все то, что я сказала, и это старший аркан. На кону ваше солнце. Вот такие неожиданности. Вообще это карта успеха. И неожиданностей тоже. Причем ускорение словно по времени. И, может быть, период этот будет связан, ну, даже с спокойным течением жизни. Но, значит, как минимум 1 день будет у вас вот такой более турбулентный. И вам придется с ваших планов переключиться на что-то другое. Будьте к этому готовы. А может быть, это и вы узнаете, что к вам кто-то собирается. Ну, будем реалистами. Движение есть, какой-то драйв есть. Он вам нравится. Но и более того, он вам зачем-то нужен на продолжительный период времени, как минимум 6-8 месяцев. Шикарно. Вот что прояснится? Какая-то история любви. Или выбор, опять же.
все то, что я говорила. Но в этой колоде карт нам хотят сказать, сепарация только иллюзия. Двое перевязаны, руки их перевязаны красной лентой. Все же может проясниться по отношениям какой-то вопрос. Или пусть это по отношениям и одновременно документам, вот как я говорила. Я вот вижу тут взаимосвязь. Но тогда, значит, мы ищем новые пути, методы, вопросы. Может быть, мы и встанем перед каким-то выбором. Все же карта часто называется и выбор. Это не обязательно касается выбора конкретно по человеку, хотя я этого не исключаю, мы все разные. Но это может быть как способ взаимодействия. И пусть это даже у кого-то будет касаться ваших достижений или выбор по работе, чему вы отдадите предпочтение. Может быть, это и будет такой важный выбор, который связан и с работой, и с переездом, ну и где-то личную жизнь нужно тоже обустроить. Сразу несколько сфер жизни свести воедино и сложить в какой-то красивый узор, чтобы не было белых пятен. Но у вас два старших аркана. Здесь есть и скорость, и словно высшие силы помогают. Есть ваша активность. Вы ресурсны, самое главное. Приток жизненных сил, мои дорогие. Но куда потратить эти силы? В каком ключе? В каком направлении? Вот с этим вам нужно разобраться, чтобы не было, повторяюсь, в пустоту. И значит, в любом случае уже какой-то выбор есть. Но если прежде, если мы спросили, что прояснится, да, или насколько это случайность, или это какая-то закономерность, то тут явно какая-то история, которая как может напоминать прежнее дежавю, или конкретная история в отношении, которая продолжается, но теперь уже требует нового подхода или перевод отношений на новый уровень, вполне вероятно. И вы будете думать, как мне совместить личную жизнь и вопросы моих достижений. Это я тоже для кого-то могу допустить. В чем же ваша сила, в чем ваша фортуна? Вот у вас все должно быть подсчитано. Карта жадины. У кого-то ревность. Может быть, кстати, желание быть с конкретным человеком. Вы каким образом это может помочь? Когда вы не захотите что-то терять. Может быть, прежде вы думали, ай, нет, и ладно, и махнули рукой. А здесь вы более вдумчиво подойдете к каким-то отношениям. Ну, безусловно, карта жадины – это больше по части финансов. Поэтому как-то грамотно тратить деньги, мои дорогие. Может быть, и хочется делать подарки. Это к мужчинам чаще, да? Мои дорогие девочки, может быть, и хочется на себя потратить. Но карта-то вот больше о противоположном нам говорит. Заначку сделай, стрелец, и будет тебе счастье. По крайней мере, в этот период вы не можете себя обесточить. Ваше благополучие, вот этот самый фундамент, о котором мы часто говорим, он будет вам важен на 6-8 месяцев. Поэтому ваша задача в эти 10 дней словно набраться в некоторых вопросах терпения тоже, несмотря на то, что тут и будут те дела, которые ускоряются. Но ваша стратегия, тактика, она заключается, первое, сделать этот правильный какой-то выбор или с чем-то разобраться, если таковой вопрос имеется. И вот эту стратегию, тактику месяцев 6-8 нам приходится надеяться самим на себя. И если мы чувствуем на эти 6-8 месяцев себя ресурсными, считайте, вы уже свою цитадель построили. Значит, мы пока не можем предвидеть, что же там дальше будет, но мы точно будем более уверены, как и в собственных силах, так и в правильности нашего выбора. Давайте посмотрим. Сфера достижений. А ведь правда у вас сразу не 3 карты скорости, мои дорогие. Карта всадник, Ленорман. У кого-то колесница будет свидетельствовать о том, что вообще перемены какие-то в вашей жизни. Сама реальность словно преломляется. Еще и 3-я карта, когда мы набираем темп, 8 жезлов. И буквально вот как нам орел несет в лапах какой-то свиток, вы можете получить какую-то информацию, важную бумагу, документ. Может быть, это не случайность, а то, чем вы занимались прежде. Тут и правда какие-то прежние ваши правильные шаги вам могут вернуться к каким-то существенным бонусом. Вы сами, мои дорогие стрельцы, себя можете поблагодарить за какие-то правильные рокировки в предыдущий период. Но и здесь, опять же, это карта старта. Не теряй момент.
Вот две карты, которые говорят, если тебя куда-то зовут или тебе что-то предлагают, обязательно откликнись. Потому что ты тут не устраивай глубокую философию на мелком месте, а именно попробуй. А дальше через этот опыт ты будешь понимать, нужно это продолжать или нет. Но по этой карте это тоже где-то карта успеха и трансформации. Будем говорить, если трансформация, то приходится ведь и себя менять тоже, но это необходимо для вашего солнца. Так что ж там по деньгам? Ну вот снова к деньгам нам говорят, будь предельно внимателен. Пятерка мечей. Здесь, безусловно, эта карта, часто я ее называю как пирова победа. То есть победа вроде есть, да, но нам она ни радости, ни вдохновения не приносит. Это карта конфликта. Это карта каких-то пережитых уже эмоций, когда нас, может быть, и предали, или нас подвели. Ну, это нам не полезно. Я могу вполне предположить, мои дорогие стрельцы, пусть не для всех, но для кого-то. Какая-то история, может быть, завершилась. Вы посчитали, что к вам человек как-то отнесся некрасиво, или было вот это предательство, и вдруг вот это дежавю. Не случайные случайности. Вас снова жизнь сталкивает с этим человеком. И будьте внимательны. Значит, если возвращается этот человек, значит, он нужен вам для чего-то, а вы ему нужны также. И пусть это не есть какая-то длительная история, но вооружимся пониманием тем или того, что даже на какой-то отрезок времени взаимодействие может быть продолжено. Вам может жизнь, судьба, какой-то экзамен, проверку на прочность давать. И это где-то сопряжено с финансами. Будьте внимательны те, кто любит из любопытства переходить, кстати, на всякий случай, хоть это не семерка мечей, а пятерка, но все-таки тут мы из-за любопытства можем на что-то согласиться или, увидев в нашем смартфоне, баннер выскочил, предлагают что-то, и кликбейт работает так, что ну до жути хочется нажать на эту кнопку. Так вот, будьте внимательны, будьте жадинами. Помните, что фишинг процветает. Где-то вот об этом я тоже говорю. Но мечи, если по части конкретного человека или какой-то истории, может быть та метаморфоза, когда нам возвращает судьба какого-то человека или какую-то ситуацию, чтобы мы установили там нейтралитет и нейтрализовали конфликт. Это будет вам важно на будущее. Почему? Согласитесь, мои дорогие стрельцы, если у нас нет ссоры какой-то, да, или когда у нас нет вот этой самой конфронтации, мы не в контрах, да, иными словами, с конкретным человеком, а мы не можем исключить из нашей жизни эту персону, то точно будет вашей на потом жизни такой момент, когда вам придется устанавливать или выходить на контакт с этим человеком. И вы себе в будущем скажете спасибо, потому что правда будет в том, что не так, как вы настаиваете именно в этом моменте на своем, а в том, что вы не обострили какой-то конфликт и для себя такую вот хорошую тропинку в будущее, в обход этой горы, кстати, проложили. И вы себя очень поблагодарите, что вовремя с чем-то не пошли в конфронтацию. Для кого-то именно этот пункт по части денег и будет означать, что как-то мудро, а может быть и хитро, к некоторым вопросам, которые пересекаются отношения и финансы, вам нужно подойти. Ну и все то, что я говорила по предыдущей карте. Да, тут правда мудро и хитро подойти, потому что у вас выпадает аркан, маг. Посмотрите, солнце и маг. И, кстати, маг – это не про магию. Маг – это великий практик с холодной головой, где-то расчетом, где-то и манипуляциями. Это и вы можете сталкиваться с такими людьми. Но все-таки наш расклад, прогноз в отношении вас. И вы сами в этих энергиях. Мудрые решения. Время. От чего-то не отказаться. Правильные параллели. И если вы даже соглашаетесь временно на какое-то взаимодействие, это не значит, что мы расслабились. И ну хорошо, и все на этом. Нет, мы ждем где-то подвоха. Но понимаем холодным умом, вот это взаимодействие я сегодня не могу отменить. Оно может быть мне важно на завтрашний период жизни. Может быть и на послезавтрашний. Поэтому какой-то очень правильный подход
как к деньгам, так и к отношениям. То, что нам кажется поначалу, нет, вот мы не хотим с этим соглашаться, и не надо соглашаться. Есть вещи, которые мы должны просто принять, на то, что мы не влияем, на то, что мы не можем изменить. А вот то, что вы можете изменить, вот в этом направлении вам нужно с чем-то определиться. Вот такие две сильные энергии. Холодный ум, трезвый расчет, мудрость, безусловно. И солнце. Это горячая энергия. И вам нужно, видимо, объединять как и рационализм, так и сильные эмоции внутри вас самих. А может быть и сразу все три сферы жизни. Время серьезного выбора и важных решений. Перекладывайте на себя, мои дорогие стрельцы. Буду благодарна вашим комментариям. Пишите, пусть не в эти 10 дней, хотя иногда мне пишут, а это у меня уже было. Ну, мы все разные. Ну, так черкните пару строк. Мне очень приятно читать ваши комментарии и понимать, как же вот эти карты, как эта метафора проигралась в вашей жизни. Перекладывайте на себя, я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.